В этом офисе есть фальшпол, а также есть вентиляция, а также есть кондиционирование. Помещения друг от друга имеют свое собственное кондиционирование и собственную вентиляцию. Здесь, здесь и, соответственно, вот у нас здесь. Это помещение снабжено также разными уровнями освещения. У нас есть декоративное освещение вот таких в виде лампочек Эдисона. Есть вот такое вот линейное освещение, которое здесь по своим люменам и кельвинам оно регламентировано архитектурным кодом бизнес-центра. А также есть вот такие вот навесные точечные светильники. Очень интересно смотрятся в интерьере.